вы знали, что есть специальный ген, отвечающий за чихание на солнце? Когда человек резко переходит с темноты на солнце, у него срабатывает рефлекс, он начинает чихать. Это выяснилось благодаря исследованию, где подобрали 10 тысяч человек, у которых взяли ДНК для анализа. При этом они предварительно сообщили, чихают они на солнце или нет. В результате выяснилось, что всех чихающих объединяет одна и та же буква на одном и том же участке ДНК. Такой особенностью обладает около 25% людей.